Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня у нас с вами четверг, 17 февраля. Друзья, достаточно сильный день по энергетике. Кроме того, у нас было 16 февраля полнолуние, а сегодня у нас с вами четверг, да еще и денежный четверг. Поэтому обязательно сегодня проведите практику с цифрой. Обязательно нарисуйте на руке цифру 9 и привлеките изобилие, достаток и благополучие в эту жизнь. Какие слова говорить, почему именно сегодня, 17 февраля, нужно провести эту практику, далее в этом видео. Итак, друзья, сегодня у нас с вами 17 февраля, достаточно благоприятный день. Выполняя все дела сегодня, действуйте последовательно, без спешки и суеты, и вы сможете добиться действительно больших успехов. Это очень хороший день для всякой кропотливой работы, которая требует повышенного внимания и терпения, вдумчивого и серьезного подхода. Постарайтесь как можно больше выполнить поставленных перед собой задач. Самостоятельная работа над своими проектами может принести вам неплохие результаты. Большая вероятность успеха в этой работе, а также возможен прогресс в деле, которому вы в последнее время отдавали не так много внимания. Сегодня вы сможете со многими проблемами справиться самостоятельно, да и вряд ли будете всерьез нуждаться в чьей-то помощи. Сегодня отличный день для ведения бухгалтерии. Абсолютно все операции финансовой деятельности при серьезном подходе как никогда принесут вам соответствующее материальное вознаграждение. Также сегодня вы, 17 февраля, можете ожидать и прибавления к зарплате или новую должность в компании. Хорошее время для деловой, научной, интеллектуальной работы, для обучения, а также оформления денежных документов и повышения своей квалификации. Сегодня не исключены какие-то важные открытия, получение ценной информации, которая впоследствии поможет вам в решении внезапно возникшей проблемы. Сегодня целесообразнее заниматься хорошо налаженными делами, которые не требуют особенных усилий от вас. Это позволит вам как можно быстрее решить мелкие проблемы, которые тревожили вас в последнее время. А также вы сегодня сможете навести порядок в делах, довести до конца то, что было начато раньше. Сегодня вы сможете и закрыть вопросы, которые не давали вам и уснуть по ночам. Сегодня, 17 февраля, вы сможете уже заметить первые итоги вложенных прежде усилий. Несмотря на то, что сегодня благоприятный день для общения, не стоит сегодня вести долгие разговоры, делиться своими наработками, секретами с людьми, особенно которых вы плохо знаете. Проще сегодня пообщаться с коллегами-женщинами, они вас поймут с полуслова и помогут даже во всем. Вы легко сможете получить и ответы на вопросы, которые вас тревожат. И, конечно же, сможете выговориться. Сегодня возможен конфликт с начальством, который захочет поставить на место настойчивого работника. Постарайтесь быть покладистым с начальником сегодня, потому что неподходящий день для демонстрации своего характера. Сегодня лучше занять позицию слушателя. Постарайтесь любой конфликт в этот день разрешить мирным путем. Мирный обед и откровенная дискуссия могли бы даже где-то бы и разрядить обстановку. Сегодня у вас будет хорошая возможность блеснуть умом, сделать умное предложение, которое может даже понравиться вашему начальству. Этот день поможет укрепить ваш авторитет, повысит самооценку и веру в собственные силы. Сегодня вдруг вы сможете обнаружить истинную причину своих проблем и приступить к их решению. Постарайтесь сегодня не делать ничего необычного, пусть день пройдет по обычному режиму. Воздержитесь сегодня и от деловой активности. Во второй половине дня возможны поездки, переговоры, которые направлены на укрепление жизнедеятельности как в рабочем коллективе, так и дома. Но даже долгая дорога не покажется вам утомительной. В пути возможны приятные знакомства или даже неожиданная встреча с друзьями. Человек, с которым вы имели дело довольно давно,
сделает для вас интересное предложение в сотрудничестве. Также сегодня очень осторожно нужно относиться к подаркам от иностранцев, от подчиненных и иногородних, потому что вы можете стать уязвимыми перед ними. Сегодняшний день будет все-таки наполнен больше позитивом. Постарайтесь почаще улыбаться людям и говорить им комплименты. Уделяйте внимание и своим подчиненным. Ваша задача сегодня – поддержать тех, кто видит в вас лидера. Не скупитесь на добрые слова. Не стоит стесняться говорить о том, что вы чувствуете, и вы увидите, как много вы получите в ответ. В дальнейшем эти люди ответят вам тем же. Так и рождаются хорошие отношения в коллективе. Помните, все только на доброте. С близкими будут складываться гармоничные отношения. Конфликты и ссоры будут сегодня маловероятны, а общение будет приятным. Сегодня вы можете делать покупки, и лучше всего, если вы будете приобретать вещи и предметы для своего дома или квартиры. Вероятны сегодня удачные покупки, подарки и приятные сюрпризы. В целом, теплая атмосфера оживит ваш дом. Хороший юмор будет доминировать в большинстве ваших отношений, тем более, если у вас есть дети. В отношениях ничто не нарушит ваши чувства. Любовь может возникнуть благодаря прошлому завоеванию или вашему коллеге. Но не спешите сегодня делать какие-либо решительные шаги. Повстречайтесь, наслаждайтесь новизной ваших отношений, присмотритесь друг к другу. Впереди весна, и она расставит все по своим местам. Но если вы слишком долго были одиноки, и эта ситуация давит на вас, приготовьтесь к встрече, которая может нарушить ход вашей жизни. День способствует сегодня влюбленности или даже любви с первого взгляда. Будьте осторожны и внимательны, потому что вы рискуете пропустить этого человека из-за какого-то недопонимания или разногласий. После довольно неблагоприятного первого впечатления вы можете попасть под чары этого незнакомца, который удивительным образом войдет в вашу жизнь. Отдайтесь этому дню. Не переживайте и покажите себя такими, как вы есть на самом деле. Снимите маску и, если получится, намекните об этом своему собеседнику. День пройдет не так удачно и плодотворно, как вам хотелось бы, но он не принесет и больших потерь, так как только у вас появится повод для грусти и печали. Возможно, кому-то несколько раз придется объяснять одно и то же. Это, конечно же, раздражает. Но мы с вами должны быть мудрыми людьми, поэтому обязательно держите себя в руках. Результат после вас достаточно приятно удивит, поэтому соберитесь и двигайтесь навстречу этому дню и тем интересным, возможно, проектам, желаниям, которые будут появляться в этот день. И как мы говорили, 17 февраля достаточно сильный по энергетике день. С одной стороны, очень хорошо влияет полнолуние, которое еще дает нам энергетику, нам, всем людям. Ну а с другой стороны у нас с вами денежный четверг. И обязательно сегодня, в любое время, когда вам будет удобно, комфортно, вы будете в хорошем расположении духа, проведите эту практику. Эта практика очень сильная по энергетике и привлечет достаток и благополучие. Кроме того, результат будет отличный и вас порадует. Итак, берем красную ручку и на запястье рисуем девятку. Рисуя на руке, проговариваем следующие слова. Кодирую себя на деньги. Нарисовали и забываем. Специально, пожалуйста, не стирайте. Деньги придут по-разному, кому-то сразу, может быть премия, неожиданно вам вернут долг в виде подарок, возможно даже скидки могут быть. Это также влияние этой цифры. Важно при получении любой прибыли быть благодарными. И обращаем ваше внимание, эта практика помогает многим людям настроиться, во-первых, на позитив. Но для начала вы должны отправить посыл во Вселенную. И именно эта циферка подтолкнет к правильным поступкам и исправит, возможно, ситуацию, на которую вы не можете повлиять. Помните, когда вы рисуете на запястье девяточку, вы кодируете себя на достижение только положительного результата.
Помните, когда вы рисуете девятку, это работа с изобилием, законом притяжения и силой мысли. Мы надеемся, для вас четверг, 17 февраля, пройдет достаточно благополучно и успешно. Друзья, мы всем желаем прекрасного, волшебного дня. 17 февраля в четверг, у нас осталось буквально немножко и заканчивается рабочая неделя, поэтому давайте зарядим себя на позитив, зарядим себя на прибыль, и пусть этот день пройдет достаточно успешно и благополучно. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Подписывайтесь, друзья, ставьте лайки, мы услышимся с вами уже в следующем видео.